внутренние и свои, то, что мы тренерским штабом сделали, и что можно было сделать лучше. То же самое касается и команды, насколько мы, насколько мы спрогрессировали по сравнению с прошлым сезоном, что можно было можно исправить, как можно было лучше сделать некоторые моменты правильно. Поэтому было достаточно времени для анализа, было время определиться, с комплектацией с нашей на весеннюю часть уже сезона поэтому рады что к концу сборов комплектация полностью завершилась часть ребят покинула нас часть ребят присоединилась. прежде всего связано с игровыми причинами. Тяжело, мало игрового времени имели в основном все из игроков. Один Олег Кожушка Он сам попросил нас отпустить его, хотел попробовать себя на более высоком уровне. Пошли навстречу ему, понимая возраст. Другие же ребята ну, тоже хотели иметь гораздо больше игрового времени. Поэтому, ну, в принципе, так все и шло. Не было игроков, которые, я думаю, остались недовольны ситуацией. был у него. Тут другое дело, что мы улучшили условия. Да? Нас важно, то, что наш игрок прибавляет наш родной игрок, который понимает, что такое я из академии. Ну, улучшили ему условия. Конечно, это важно и не может не радовать меня. ребятами следили еще с прошлого сезона с прошлого года если э, того же Романюка, э, мы видели в играх против нас э, когда играла Волынь э, еще в премьер-лиге хороший уровень был и когда Волынь э, потеряла место в премьер-лиге мы приглашали его в команду но он остановился на другом выборе то же самое э, ну вот рады что сейчас он э, захотел перейти к нам, захотел принять этот вызов. То же самое касается и Зураба Чигавы. Не имел он достаточно игровой практики в Динамо -Тиве. И учитывая то, что нам э, нужна стабильность на этой позиции, э, более высокая конкуренция на позиции центрального защитника мы пригласили, он с радостью принял тоже наше приглашение, поэтому э, по нему ситуация еще с прошлого года продвигалась, велись переговоры определенные. По Оресту Кузыку то же самое вышли представители игрока на нас, небольшие переговоры, и в итоге все хорошо завершилось для нас. Сейчас и Орест, и Зураб с нами уже. Здесь важно, что он обладает хорошим профайлом, хорошие игровые характеристики, есть скорость, есть хорошая техника, то есть техническое оснащение хорошее, где его использовать, посмотрим. Может быть, и здесь в обороне, может быть, даже в полузащите, ну, посмотрим, для этого нужно с ним поработать. Важнее то, что он с нами, и важнее то, что он очень хочет работать с нами, прогрессировать и приносить пользу. Я хотел бы их видеть в команде уже до конца чемпионата. Я думаю, что аренда, которую они прошли и в Крапивницком, и в Петрова, пошла им на пользу. Ребята из Зирки больше играли. Вот ребята из Ингульца играли, к сожалению, меньше. Тем не менее, все равно, я думаю, побывать в коллективах. Как тот же Кировоград, которые борются за выживание, команда находилась в стрессовой ситуации. Я думаю, ну, такой вояж пошел им на пользу. Рассчитываем на их прогресс, рассчитываем на то, что они помогут нам. Взяли мы и Егора Ермалюк, едет с нами на первые сборы, Валик Рупчинский и Арсен Батагов. И на второй сбор тоже поедет группа игроков у нас хорошие ребята и 2001-2002 годов выпуска, поэтому мы всех их будем привлекать, все поедут с нами на сбор, будут здесь находиться, нам нужно, мы понимаем, что без привлечения игроков в академии очень тяжело, ну, очень сложное будущее будет вообще у команды, поэтому мы очень рассчитываем на нашу академию и видим, что ее работа ну, дает серьезные плоды, серьезную прибавку и Влад Супряга уехал в Динамо, сейчас Саша Назаренко отлично проявляет себя. Поэтому тут вопрос даже не шанса, вопрос в том, что ребята заслужили и должны вознаграждаться, должны ехать с нами. Комплектация закончена как в одну сторону, так и в другую. То есть, скорее всего, еще если будет у нас одно усиление, это нападающий, и наверное, не убирать и не Брать больше никого, или брать в команду больше никого мы не будем. Ближайшие планы на э, этот месяц э, у нас тренировки. Здесь в Манеже будут на базе 27 числа запланированная игра с э, Соловьем ВП, Ухар, ВПК города, и 30 -го числа с Кремнем у нас э, здесь будут контрольные игры. 31 числа она закончится, эта часть подготовки. И с 3 числа мы планируем вылет в Турцию, где уже нас ждет порядка шести на первом сборе.